Все, система у нас выставлена. Для чего вообще нужны две стереопары? Две стереопары нужны, так сказать, из-за того, что у нас обычно рама вот не такая, как у нас здесь, учебная рама. Обычно это автомобиль, который только вот тягач пришел, встал, подъехал к этим нашим системам, и мы будем его обмерять. Здесь третью часть занимает кабина, здесь еще что-то может быть, а может быть еще кузов у него какой-то. Ну, в общем, у нас тут много всего. И поэтому увидеть сразу всю раму отсюда не получается. Мы вынуждены смотреть отдельно вдоль одного борта, отдельно вдоль другого. Но у нас она закрыта не только сверху, она закрыта еще сбоку. Здесь у нас колеса, баки, ну и прочее оборудование, которое расположено вдоль рамы. Но между колесами, между баком и колесом и так далее, раму все-таки видно. Видно. А если ее видно, значит, у нас есть возможность до нее дотронуться. Вот, например, с помощью насадки номер 2. Вот мы надеваем насадку и здесь поворачиваем до совмещения. Насадка номер 2. И теперь мы должны сказать компьютеру, что у нас насадка номер 2. Сказать можно двумя способами. Во-первых, если у нас камеры открыты, то мы можем показать нашей системе указку. Большая указка. Да, у нас здесь еще малая указка, вот она. То есть можно работать и большой, и малой. Эти все тонкости я потом расскажу. Как правило, нужна большая. Большая указка, и вот здесь номер адаптера. У нас номер 2. Можно двумя способами. Можно нажать вот эту кнопочку. Первая кнопка и последняя, крайняя, это рабочие. Мы нажимаем либо эту, либо эту, в зависимости от того, как удобнее, как мы располагаемся с этой указкой. Это измерительные кнопки. А вот эта кнопочка дополнительная, это кнопка изменения номера адаптера. Вот если мы на нее нажмем, нажимаем. Второй. Номер 2. Еще раз. Третий. Четвертый. Пятый. Шестой. Седьмой. И так далее по кругу. Это сделано для того, чтобы можно было, не подходя к компьютеру, изменить номер. Иногда это проблема. Ты можешь сидеть где-то наверху рамы, там еще где-то, и оттуда вылезать и идти к компьютеру, может быть хлопотно. Поэтому можно издалека, просто показывая видеокамере, указку, показывая, потому что когда нажимаем эту кнопочку, тут загорается дополнительный светодиод, и она понимает, что это не измерение, а перебор по кругу. Вот. Либо правой кнопкой мыши по вот этому вот номеру выскакивает таблица. Какой нам нужен? Второй нам нужен. Значит, выбираем второй. Второй. Все изменения, все команды, все неприятности, все ошибки и так далее дублируются звуком. Чтобы не смотреть на экран, а смотреть туда, где мы работаем. А по звуку мы уже слышим, получилось, не получилось, ошибка, не ошибка. Итак, у нас есть рама, которая частично закрыта, но есть какие-то просветы. Есть длинная указка, длинный штырь, которым мы можем касаться этой рамы, а все вот эти вот вещи, которые нам мешают, они все вот здесь расположены. Указка, собственно, ее видимая часть, светодиоды, оказывается снаружи. И вот эта система ее видит. Когда мы пойдем на ту сторону, та система будет ее видеть. И таким образом мы можем спокойно ходить вдоль борта и измерять. А вот тут уже
самое интересное. А что мы будем измерять? Что мы будем измерять? Для RAM никакой базы данных нет. Ну, она, может быть, ее можно собрать чисто теоретически, но мы ее не используем. Да и никто, по-моему, есть же много измерительных систем, там лазерные всякие и так далее. Никто базу данных не использует. Просто рама грузовика, она очень симметричная. У нее есть плоскость. Раз. Она должна быть прямая, а не изогнутая вправо-влево. Два. И вот проверяя вот эти две вещи, мы можем дать оценку по 3 параметрам. 3 главных параметра, которые мы измеряем. Первый параметр – это изгиб в горизонтальной плоскости. По-простому это называется банан. Банан. Горизонтальный профиль. Первое – банан. Второе – рама может быть провалена. Как правило, она провалена там, где седло. Чаще всего после нескольких лет эксплуатации получается яма. Ну или она ударилась, и у нее нос опустился и так далее, и так далее. Вот все эти изгибы в вертикальной плоскости, там будет написано вертикальная, так сказать, плоскость, то, что называется горб. Итак, банан, горб. И третья характеристика – перекручивание, то есть винт. Вот винт, горб и банан, вот эти вот 3 характеристики мы и на этой раме можем сейчас получить. Есть еще 4-я, это параллелограмм. Но она, я потом остановлюсь, ее гораздо проще получить, чем эти вот 3, тут с ней меньше вопросов. А как получать вот эти 3? У нас на раме, которая в собранном виде находится внутри, где-то внутри автомобиля она находится, тут все на ней висит, как правило, найти какие-то симметричные точки очень тяжело. Если у нас есть какое-то отверстие, которое мы можем взять за точку, то с другой стороны, как правило, этого отверстия нет, потому что оно закрыто какой-то деталью. Если у нас есть болт, то там этого болта нет, там что-то другое. И найти, хоть отверстий огромное количество, но мы столкнулись с тем, что реально найти симметричные точки, хорошие, удобные точки, которые мы можем померить, невозможно. И мы придумали следующее. Мы решили, что нам контрольные точки, как таковые, при измерении рамы, не нужны вообще. Не нужны нам контрольные точки. Вот это вот и есть, собственно, самое главное свойство всей этой нашей процедуры. Вот смотрите, допустим, нам нужно, ну, понятнее всего, наверное, будет винт проверить, винт. Вот тут у меня есть гаечки. Давайте посмотрим на вот эту точку и на вот эту. Они на глаз друг напротив друга. Ну, насколько мы можем ошибиться на глаз? Ну, сантиметров на 5. Можем чуть-чуть здесь померить или здесь, но на 10 уже надо очень кривой глаз иметь, чтобы ошибиться на 10 сантиметров. То есть мы возьмем 2 точки, одну здесь, одну здесь. Соответственно, в конце точно так же мы возьмем 2 точки, даже я не буду крайнюю брать. Вот здесь точку возьмем и здесь. Это здесь я могу взять краешек, точно там, а на раме, которая внутри автомобиля находится, такого выбора шикарного нет. Нужно обойти спокойно, найти точки, которые более-менее симметричны. А потом возьму 4 точки. Какие? Вот такие. Вот я положу сюда щуп. Я могу положить сюда, могу сюда, могу сюда. То есть в пределах какой-то области. Но для того, чтобы определить винт, мне вот эта координата не нужна, и вот эта не нужна. Мне нужна высота. Поэтому
я беру спокойно вот эти две точки, ту точку будем брать с обратной стороны, стой, когда туда пойдем. А точное положение иглы при этом не имеет значения. Не имеет. Нам не нужно здесь иметь какое-то точное там отверстие, или шпильку, или болтик, или там еще что-то. Достаточно просто прикоснуться к верхней поверхности здесь, прикоснуться здесь, и разница высот как раз и покажет нам, ну, сравнить с той разницей высот, есть ли у этой рамы винт. Горб определяется точно так же. Мы берем точки здесь, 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 здесь и так далее. Ну, там через метр, через полтора. Это зависит от того, какая цель измерений. Это уже мастер выбирает, исходя из общих каких-то соображений. Вот несколько точек по этой стороне, по той, и все друг напротив друга, чтобы оба лонжерона посмотреть. И точно так же, как для винта, для того, чтобы определить горб, то ли мы здесь померяем, то ли здесь, какая разница? Вот эти несколько сантиметров, которые мы можем сдвинуться, они даже миллиметра нам не добавят в высоту. И так, чтобы горб и винт определить, мы касаемся просто верхней полочки. Точно так же, если мы хотим посмотреть, есть ли банан, мы будем касаться боковой стороны. И точно так же, если мы ошибаемся и не строго одинаково берем точки, это нам бокового смещения не добавляет. То есть нам нужно касаться, ну, более-менее, так сказать, регулярно верхней стороны, более-менее регулярно касаться боковой поверхности. И на основании этих всех измерений компьютер покажет нам 3 картинки. Банан, горб и винт. Так, ну вот давайте выберем точки. Поскольку рама у нас учебная, проект у нас учебный, мы выберем точки, ну, просто так. Мы будем мерить здесь и здесь тоже. Потом поговорим о том, как с этим скосом быть. Ну, а что думать? Давайте напротив перемычек и будем мерить. Вот здесь, в конце прямолинейного участка, на начале, где расширение идет, но мы будем мерить, где еще прямой. Здесь, ну и здесь давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 точек. Ну, так примерно, потому что сейчас нам все равно, а на реальном автомобиле там будет зависеть от того, что мы хотим померить, что нужно чаще там, или реже, это уже определяется по месту. Вот определили точки. Организуем новый проект. Ну как проект организовывать? Это длинная история, это, допустим, там инструкции есть. Я буду идти простым путем, не будем никакие служебную информацию забивать. Проект без названия, без имени, без ничего, просто так, для того, чтобы потренироваться. Мы видим, что здесь у нас, во-первых, красная указка – это большая, синяя – это маленькая. Вот я могу переключиться. Малая указка. Еще раз переключусь. Большая указка. И у нас забит адаптер номер 2. Мы будем работать адаптером номер 2. Хотя здесь мы можем и коротеньким, потому что нам тут, в общем-то, ничего не мешает. Но в реальности-то здесь колеса, баки. Поэтому в реальности коротким очень редко приходится работать. Номер 2. Стоит номер 2. Ну вот, мы готовы к началу измерения. А вот еще значок, я его зачеркнул. Это значок означает, будет ли программа автоматически определять центры окружности.
Это тоже там в инструкции есть. Нам сейчас это не нужно, и редко бывает нужно. Как правило, мы эту опцию отключаем. 2 раза щелкаем мышкой. Отключили. Ну вот, теперь начинаем обмер, собственно, обмер. Вот наша система, которая вот туда, когда происходит работа, лучше не наступать, чтобы ничего не качалось, ничего не шаталось и так далее. Вот мы начинаем работать. Вот смотрите, берем точку сверху, берем точку сбоку, ну, с разбегом сантиметров 10. Точно так же здесь. Берем точку сверху, берем точку сбоку. Дальше идем. Берем точку сверху, берем точку сбоку. Здесь у нас накладка, поэтому мы чуть пониже. Вторая камера. Ну и так далее. Еще раз. Сверху, сбоку. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Еще раз. Ну вот мы прошли одну сторону, теперь точно так же будем идти. Вот напротив гаечек. Не нужно сантиметром, так сказать, рулеткой вымерять положение. Как мы меряли? Сверху, я когда шел оттуда, сверху мы брали перед гайкой, а сбоку после гайки. Ну здесь точно так же симметрично. Сверху, тут немножко дольше. Еще раз. А дальше быстрее. Еще раз. И сбоку. Ну вот. Вот это время, которое необходимо, в общем-то, для достаточно полного обмера. То есть мы взяли точки не редко, а более-менее густо. И от начала до конца прошли. Вот это все время. Дальше мы можем что сделать? Мы можем понять, что мы там измерили и как это все выглядит. Но вначале нужно закрыть камеры. Это нужно в привычку себе как-то так забить крепко, что как только работа с камерой завершена, нужно их закрыть. И все. Теперь она уже ничего не боится, ни пыли, ни грязи. Все, сейчас мы посмотрим, что мы там намерили. Ну, я сейчас делаю служебные действия, которые рассказывать долго, это в инструкции написано. Вот вид сверху, вот эти точки, это вид сверху на нашу раму и на наши измеренные точки. Видите, тут видно, что она сюда шире становится, у нее всегда передняя часть должна быть с левой стороны. Вот она с расширением, это расширение здесь видно. Как система
будет определять, по каким точкам что и нужно вычислять. Вот смотрите, у нас здесь 3 кнопочки. Кнопочка 1 – горизонтальный профиль, это банан. Кнопочка 2 – вертикальный профиль, это горб. И кнопочка 3 – перекручивание, это винт. Вот эти 3 кнопочки, и мы будем идти по порядку. Первая кнопочка у нас горизонтальный профиль. Вот давайте посмотрим на вот эти точки. Какие точки нам нужно использовать для того, чтобы определить, есть банан или нет банана? Нужно использовать те точки, которые чуть-чуть шире, потому что мы их сбоку измеряли. А вот точки, которые чуть-чуть уже, вот они, это точки, которые измерены сверху. Чтобы программа какие-то точки начала брать в расчет, нужно их соединить в пары. Тут такое правило – пары. Вот мы сейчас взяли внешние точки. Вот видите, даже сразу вот так вот видно, что, ну, тут ошибка, ну, сантиметров 7-8 я, может быть, ошибся. Взял одну точку немножко вперед, одну немножко назад. Значения это не имеет. И это вот есть, собственно говоря, наше замечательное такое достижение. Вот мы это придумали, что нам не нужны конкретные точки, там отверстия, болты и так далее. Вот мы выбрали точки, которые дадут нам информацию о том, есть у нас банан или нет у нас банана. Выбрали и нажимаем кнопочку, собственно, для расчета. Горизонтальный профиль, то есть банан. Вот у нас получилась какая-то линия синяя. Масштаб можно изменить, чтобы было видно зрительно. Вот я, например, чуть-чуть увеличил. Что это за линия? Во-первых, сама линия кривая, а во-вторых, на ней еще цифры. Что это такое? Как вообще определить, есть банан или нет банана? Ведь эта лыжа у нас сюда изогнута, это в ту сторону изогнута. Тут прямого-то ничего нет. Что делает компьютер? Компьютер. Вот мы померили 2 точки. Для чего нам пары нужны? Мы меряем. По одной лыже нельзя сказать, есть банан или нет банана. Она сама по себе от рождения кривая. И это от рождения кривая. Но они кривые симметрично. Значит, мы берем мысленно, раскладываем, вот где гаечки лежат, раскладываем здесь реечки. Раскладываем. Деревянные тоненькие реечки положили. Потом берем рулетку, измеряем вот это расстояние от этой поверхности до этой, находим середину и карандашиком на этой реечке делаем пометку. Это середина вот этого отрезка. Здесь измеряем, делаем пометочку. И так далее. Ну, эта программа делает, реечек у нее нету, но у нее есть все координаты. Все точки в пространстве трехмерном у нее есть. Тут реечка, здесь, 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 здесь. То есть по всей раме у нас разложены реечки, а на каждой реечке отметка, середина. Так вот, если у нас рама прямая, рама бывает хитрая, она бывает шире, бывает уже, бывает 2 раза шире. Но если мы подойдем и посмотрим вдоль наших реечек, то увидим, что все наши серединки реечек расположены на одной прямой. Если банан отсутствует, то будет на одной прямой, все будут середины. Так вот, это и есть график на виде сверху, как у нас расположились вот эти середины наших реечек. Середины реечек. Тут реечка, видите, длиннее, тут короче, потому что рама шире, уже. Но еще и середины пошли вот такие вот зигзаги.
Что это означает? Это означает, что у нашей рамы вот эта передняя часть, в общем-то, отогнулась вправо. Ну, можно выбрать за базу вот этот кусочек. Я не буду рассказывать, просто сделаю. О! Вот замечательная картинка. Вот здесь видно, что до какого-то момента, вот до этой точки, середины лежат на одной прямой. А дальше идет изгиб вправо. То есть передняя часть рамы ушла вправо на 13 миллиметров. Вот это ответ на вопрос, есть у нас банан или нет у нас банана. На самом деле, если отойти вот сюда, назад, и внимательно вот так посмотреть, ну, кто рамы правит, то сразу увидит, что действительно передняя часть немножко ушла. Это видно. То есть в данном случае система не врет. Ну, вот нужно смотреть вдоль этого лонжерона, потом вдоль того, вдоль этого, вдоль того. И видно, что они по-разному изломаны. Вот здесь они изломаны по-разному. Вот здесь. Вот туда немножко. Итак, ответ на первый вопрос мы получили. В горизонтальном направлении передняя треть или четверть треть ушла вправо. Ну вот, это первый результат. Что у нас там следующее? Следующее у нас вертикальный профиль. Я очень советую вот эту картинку не трогать. То есть какие-то точки выбора, те точки, которые не соединены, на них программа внимания не обращает. Она обращает внимание только на пары. Поэтому, чтобы эту картинку не трогать, мы организуем новую страницу в нашем проекте. Вот, создать страницу. Нажимаем, и получаем снова абсолютно чистую картинку, на которой мы можем, что хотим соединять, что хотим делать. А предыдущая, вот они, страницы, предыдущая у нас сохранилась. Так, значит, нам нужно вертикальный профиль. Какие точки мы будем брать для вертикального профиля? Те, которые ближе друг к другу. Мы же их мерили по верхней полке. Те, которые сбоку, они дальше друг от друга. Те, которые сверху, они ближе. Их сразу видно. Вот мы их быстренько соединяем. Мы это берем, чтобы не... Это все в реальном времени происходит. То есть не... Ну, можно видео выключить, соединить, потом показать. Но видно, что это все очень быстро. Это точки, которые мы выбрали, чтобы определять горб. Есть у нас горб или нет у нас горба. Ну, давайте посмотрим. Вертикальный профиль. Нажимаем. Ага. Что мы видим? 70 миллиметров, 60 миллиметров. Откуда взялись эти цифры? Да вот откуда они взялись. Мы просто, не подумавши, соединили, все точки выбрали. Но эту точку для того, чтобы определить горб, брать нельзя. Она, вот эти вот 70 миллиметров, она нам и показала. Поэтому мы эту точку выбрасываем, не будем их соединять. Вот раз, и нет соединения. Вот. Уже получилось что-то более-менее такое. Похоже на правду, наверное. То есть программа показывает, что у нас немножко есть горб, но очень маленький. Ну, 3 миллиметра это для грузовика, это не величина. Это, конечно, никто править 3 миллиметра не будет. Но присутствует, причем по обеим сторонам. Ну, если вдруг с одной стороны можно как-то засомневаться, что вот эта стереопара у нас не калибрована, как-то хуже, а та лучше, или нам наоборот. Но поскольку они обе дают одинаково, значит, что-то с ним было такое, с этой рамой.
что дало ей в этом месте небольшой горбик. Вот это горб. Третья характеристика – винт. Точно так же, чтобы эту не трогать картинку, мы переключаемся на новую страницу, создаем страницу. Для того, чтобы винт оценить, мы уже берем все точки, в том числе и те, которые вот там, вот внизу, после спуска уже находятся. Потому что они, конечно, намного ниже других точек, но они же должны быть симметричны, и винт скажется и на них тоже. Точно так же, как и на плоскости, на остальных точках винт также сказывается, лишь бы они были симметричны. Ой. Вот я соединил. Теперь уже и задние точки все соединил. Перекручивание. Здесь график – это вид сбоку. График на виде сбоку. Ну вот видно, что тут перекручивание на 12 миллиметров. Что это за картинка? У нас здесь, в этой нашей программе, принято рисовать пассажирский лонжерон относительно водительского. Вот представьте себе, что мы вот так присели и смотрим. И мы увидим, что вот там сзади он повыше. Вот здесь выступает. Ну, на сантиметр примерно выступает эта часть. Но на самом деле она вот почему выступает. Вот здесь гайку подложили. Вот, видите? Специально, чтобы винта у нее нет, этой рамы не было изначально. Вот мы подложили гайку, чтобы этот винт можно было померить. И действительно, вот сзади 12 миллиметров плюс. Вот третья характеристика. Но тут есть тонкости, куда положить уровень, как бы вот. Если программы нет, если системы измерительной нет, то мастер с помощью уровня прекрасно определяет, есть винт или нет винта. Где-то, допустим, сзади. С помощью домкратиков, подкладки и так далее выставляется рама в ноль. А после этого, ну хорошо, особенно если уровень электронный, смотрим, записываем. Смотрим, записываем и так далее, и так далее, и так далее. Вот эти величины, которые мы записываем, вот они есть. 1, 4, 8, 9, 12, 7. Это то, что мы будем видеть на этом уровне. Но у нас есть свобода, где расположен уровень. Например, можно его в конец убрать. Это мы же в программе находимся. Вот видите, мы его гоним в самый конец. Вот он у нас в конце. Можно в этой точке. Вот сейчас у нас уровень вот там находится. Ну, это как бы во время обучения, когда мы обучаем непосредственно работе, все эти тонкости, они, конечно, обсуждаются. Мы рисуем там много, чертим, рисуем, сравниваем. Самое главное, что вот эта система, которая, вот то, что я показал, как она работает, все это имеет абсолютно стопроцентную аналогию с обычной работой, с помощью рулетки, с помощью уровня и так далее. Все, логика, она не изменилась.